Печь Andorra Exclusive за много лет присутствия на российском отопительном рынке успела стать самой, что ни есть, культовой моделью. Это произошло за счет достаточно привлекательного внешнего вида печи, ее геометрии, ну и прочих мелочей, о которых мы с вами еще не раз поговорим. В 2013 году мы снимали обзор на эту печь, и с тех пор популярность Andorra лишь возросла за счет того, что положительные отзывы относительно данного прибора просто зашкаливают. И сегодня, спустя 6 лет, я вновь разожгу эту печь, и мы снова увидим, как она красиво горит. И плюс ко всему, я также продемонстрирую специальную автоматику, которая сделана и уже подключена к этой печи для того, чтобы еще больше подарить нам с вами положительных эмоций в процессе эксплуатации. Перед нами печь в сером исполнении цвета, скажем так, классический вариант, но стоит отметить, что Andorra бывает еще и в черном цвете, а также и без вот этой вот ножки. И такая печь уже будет называться просто Andorra и без слова эксклюзив. Итак, печка выполнена из высококачественной стали, имеет конвекционные кожухи для более быстрого нагрева помещения. Мы видим огромное обзорное полукруглое стекло, через которое наблюдать за тем, как красиво работает печь, просто одно удовольствие. Дверца печи очень плотно прижимается к корпусу и делает сам отопительный прибор крайне герметичным, а значит очень хорошо регулирующимся относительно режима горения. То есть, если нам нужно перевести в режим интенсивного огня, это произойдет молниеносно, ровно также достаточно быстро печь из интенсивного горения перейдет в режим тления дров. Открытие дверцы очень удобное, и это происходит благодаря крайне удобной конструкции ручки открытия. И 6 лет назад я сравнивал ее с ручкой двери хорошего автомобиля. По ощущениям, вы знаете, вот если вы открывали двери в дорогих иномарках, вот вы чувствовали такую мягкость, небольшой щелчок, то вот тут вот это присутствует, знаете, ощущения очень схожи. Ну ладно. И в целом я и сегодня готов согласиться с этим. И да, действительно очень мягкий ход, в общем, удобно и качественно выполнено. Дверь обладает опцией механического закрытия, и это нас с вами бережет от неприятных последствий человеческой невнимательности. Внутри очаг футирован вермикулитовыми пластинами. Это крайне практичный материал. Во-первых, он при необходимости может быть заменен, а во-вторых, с точки зрения функциональной, он отражает огонь. Таким образом, повышая температуру внутри камеры сгорания. То есть наша печка не моментально теряет тепло, да, через боковые стенки, да, инфракрасное вот это излучение, а оно возвращается внутрь очага и уже в концентрированном виде выходит через обзорное стекло. Характеристики печи следующие. Мощность 11,2 кВт, минимально от 3,8 кВт. Печь способна топить порядка 180 кубических метров. Ширина и глубина печи идентичные, составляют 54 сантиметра при высоте отопительного прибора в 120 сантиметров. Вес печи Andorra равен 95 кг, а диаметр дымохода 150 миллиметров. Значит, зачем нужна автоматика? Ну, естественно, автоматика нужна для того, чтобы без участия человека отопительный прибор работал в своем режиме правильном, помогал нам безопасно все это дело эксплуатировать. И самое важное, экономить наше время и, естественно, дрова. Значит, когда человек эксплуатирует отопительный прибор самостоятельно, то он что делает? Он закидывает дрова в топочную камеру, потом куда-то уйдет, потом придет, увидит, что у него там уже все прогорело, закидывает опять дрова и так далее. И нередко отопительный прибор эксплуатируется в основном в интенсивном режиме. Значит, автоматика позволяет самостоятельно, в зависимости от температуры, которая контролируется при помощи датчика дымовых газов, у нас он установлен сверху печи, ситуацию эту видеть. Компьютер понимает, что температура, допустим, опустилась или поднялась, и автоматически у нас специальный клапан подачи воздуха, он либо открывается, эта заслонка, либо закрывается. Таким образом, у нас температура контролируется. Вот. Человек так контролировать ситуацию не может, потому что это нужно постоянно находиться в таком случае рядом с отопительным прибором. Естественно, это невозможно. Вот. Для этого есть и вот эта автоматика. Есть 3 режима, и в зависимости от режимов у нас будет работать отопительный прибор по-разному. И также есть режим ручной. Вот я конкретно достаточно активно эксплуатирую ручной режим, и это очень удобно. Нам не нужно подходить к отопительному прибору. Все, что нам нужно сделать, это выдвинуть заслонку внутри печи, значит, на себя, то есть открыть приток воздуха.
а сзади нашего отопительного прибора уже установлен этот патрубок автоматики. И мы уже вручную при помощи буквально 2 кнопок контролируем с вами открытие вот этой вот заслонки. Все прекрасно работает, достаточно быстро, и самое важное, эффект от вот такой эксплуатации печи, он совершенно другой. То есть ты находишься не вблизи отопительного прибора, ты где-то что-то на стене там контролируешь при помощи кнопок и видишь, как картина внутри очага меняется буквально молниеносно. Также большое спасибо, что вы посмотрели этот видеоролик. Поставьте лайк, оцените наши труды и старания. Если вы не подписаны на канал, то подпишитесь. Ну а с вами был Дмитрий, и до скорых встреч.